Всем привет! Сейчас я покажу, как можно просто, быстро и очень вкусно приготовить скумбрию на костре. Зеленые деревья пропускаем, нам понадобится сухостой. Рядом с сухим деревом проще будет организовать костер. Выбираем побольше сухих веток. Делаем ямку, выкладываем бумагу, тонкий хворост, и наш костер готов. Рыбу нужно выпотрошить, отрезать ей хвост, чтобы не мешал, положить лимон и подсолить. Очень плотно замотать в фольгу. Вообще подойдет и речная рыба, не обязательно скумбрия. Это может быть сазан или карп. Также очень вкусным будет речной судак или окунь. Но у скумбрии свой неповторимый вкус. Так или иначе, фольга обуглится, поэтому я не дожидаюсь, когда сформируются хорошие угли, а закладываю скумбрию прямо на костер. Не стоит переживать по поводу того, что рыба может сгореть. Я экспериментировал по-разному и остановился именно на таком варианте. Все дело в том, что костер расположен прямо на земле, это не мангал, оборудованный специально. Поэтому именно в таком варианте достигается нужная температура для приготовления рыбы. Весь процесс займет примерно 20 минут. Ну вот, время прошло. Двумя палочками аккуратно вытягиваем из костра нашу рыбу. Для лучшего проветривания положим ее на ветки и дадим немного остыть. Вот так просто за каких-то 15-20 минут получается очень вкусное и достаточно полезное блюдо. Желаю вам всем приятного аппетита. Не стоит фольгу разматывать. Лучше ее разрезать и аккуратно развернуть. Правильно и очень вкусно сочетать запеченную рыбу со свежими овощами и зеленью. Друзья, в Инстаграме и Фейсбук вы найдете больше моих публикаций. Переходите по ссылке в описании, я буду вам очень рад.